В Чувашии все больше входит в моду одежда с использованием национальных узоров и рисунков. Особенно это видно по местной молодежи, которая не стесняется носить чувашские принты и считает, что это красиво. Именно под таким названием, только на чувашском языке, «Хитре», и создала несколько лет назад свой бренд чебоксарский дизайнер Екатерина Малинина. В ее коллекциях повседневные образы для всех, но у каждого есть свое значение, сакральный смысл. В музее чувашской вышивки открылась первая выставка Екатерины. В нее вошли наряды из коллекций разных лет. Что же она вкладывает в свои работы, узнала Наталья Егорова. Просто и без лишних отвлекающих деталей. Одежда удобная и понятная многим. Молодежь так и предпочитает одеваться. Просторные футболки, джинсовки, свободного кроя платья. Но в коллекциях Екатерины Малининой есть за что зацепиться глазу. Какая-нибудь даже небольшая деталь с чувашским характером. И вот уже получился неповторимый образ. Даже в логотипе у нас есть руна, которая означает человечность, разум и сила. Чувашские руны, орнаменты, образы героев национальной поэзии. В каждом наряде своя загадка. Вроде берешь вещь, в то же время узнаешь древние смыслы, заложенные чувашским народом. Это означает мысль знания, это дорога жизни, это трудолюбие, жизнестойкость, а это справедливость. Поэтому нужно обязательно уточнять, что значит тот или иной символ, орнамент, ведь он может и не подойти человеку. Если, например, девушка замужем, я ей вещь с тухьей, например, не продам. Если приходит мужчина и выбирает что-то, например, с узором кески, я ему тоже это не продам, потому что это чисто женское. Но бывает нередко, что вещь сама выбирает хозяина, говорит Екатерина, и именно с тем смыслом, что необходим. Девушка заказала костюм именно тоже с кески, и она говорит: дайте мне его, все. Я ей отправляю в Самару, и она спрашивает, когда уже все оплатила, а потом такая говорит: а что означает узор? Я говорю: это самый главный женский оберег груди. Она такая: точно надо, у нее операция на грудь. Прежде чем добавить любую деталь в костюм, Екатерина подробно изучает книги про национальную вышивку, общается с искусствоведами. Бездумно выбирать понравившийся узор нельзя. Для украшения нарядов молодой дизайнер использует самые разные техники. Это и принт, и машинная вышивка, и тесьма, и роспись акрилом тут есть. Тут есть и нашивки. Коллекция она живая, интересная, смелая. Молодежь особенно полюбила одежду Екатерины Малининой. Сейчас наблюдается тенденция к своеобразному возвращению к истокам. Это отмечают и обычные горожане. Прогуливаясь по заливу, я заметила молодых девушек, которые в костюмах, красивых платьях с чувашским орнаментом. Вот это на самом деле радует нас. Создавать коллекции Екатерина начала года 3 назад. Придумала бренд «Хитре». Красиво. Причем на дизайнера она не училась. Вдохновение ей дарит любовь к Чувашии. Выставка – это новый этап для меня, говорит Екатерина. Первый и очень волнительный опыт. Оценить, каким он получился, можно будет в музее до октября. Наталья Егорова, Святослав Петров, Вести, Чувашия.